Привет, Димон! Привет, дружок! Ты понял? Это полтишок! Ну, ты почувствовал с утра, какая на плечах гора? Полтинник. Первый. Все. Ура! Ура! Раз, два, три, четыре, пять. Вышел зайчик погулять. Чего мы будем тут снимать? Шиш. От имени? Си-си. Третий. Си-си. Шо-шо-шо-шо. Не проси. Раз. Ты меня хороший. Работает. Говори. Раз, два, три, четыре, пять, десять, двенадцать. От имени Русского театра Латинской Америки. Так, уже снимай. Да. Еще это было. От имени Русского театра Латиноамерики в лице Матвея. А они мне говорят, что... Таки чей шнурт скрипит? Ой. Еще раз. От имени Русского театра Латинской Америки. Балахан Арт, Арт Балахан, в лице Марты. Внимание, говорит Коста-Рика. Костариканское время 25 сентября. С днем рождения. Привет. А давай. С днем рождения. Чей день рождения, мам? Я серьезно, чей день рождения, скажи мне. С днем рождения тебе желает фамилия Роданский. С днем рождения, Дмитрий. С днем рождения тебе желает фамилия Орданский. С днем рождения, Дмитрий Валентинович. Поздравляю вас. Внимание, говорит Коста-Рика. По нашему времени 25 сентября, уже в конце. Атенсион. Saluda Costa Rica. En nuestro tiempo es 25 de septiembre. Muchas gracias. Скажи, с днем рождения тебя. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Дорогой, незнакомый тезка, поздравляю тебя с этим чудесным праздником, который у меня уже давно за спиной. Я знаю, как это бывает закончить четвертый десяток. С днем рождения, дорогой. Ты ж така хороша, ты хоч поділиться. Вода у саночку підем напіся. Я буду в садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися. Вийшов у садочку. Дива Галина, ла-ла-ла, тра-я-та. Дива Галина, ла-ла-ла, тра-я-та. Все, снимаем? Уже снимаем. 20.
25 числа сентября 15 года сидим мы тут все нашим русским театром Латинной Америки, зная, что в России уже 26 число. И вот мы специально ради этого тут все собрались репетировать, уже успели переодеваться и много песен перепеть. И, короче, но все ради одного прекрасного случая. Все ради того, чтобы поздравить Димку Дубровского с днем рождения. С ума сойти! В далекой Коста-Рике. Тропические дали нас совсем не ждать. Да. Вот. Короче, сидим мы тут 25-го ночью, когда у вас уже наступило 26-е число. И поздравляем Дубровского. Может, у него уже похмелье, а у нас все только еще начинается. Вот как хорошо! Вот как хорошо, что мы с опозданием поживем, да? Ну, ребятки, продвигайтесь, давайте про слова какие-нибудь есть. Еще споем. По определению живем на один день больше. Так, ну давай, запивай. С днем. Раз, два, три. Cumpleaños feliz, cumpleaños feliz, cumpleaños Dimitri, cumpleaños feliz. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday Dimitri. Поздравляем тебя с днем рождения, с днем рождения, с днем рождения тебя. Бегут неуклюже пешеходы по лужам, а вода по асфальту рекой. И ясно прохожим, в этот день непогожий, почему я веселый такой? А я играю на гармошке у прохожих на виду. К сожалению, день рождения только раз в году. Даже если это 50 лет, он все равно только раз в году. И даже если это 100 лет, он все равно только раз в году. Поэтому... И все равно все первые все раз в году. И все равно только раз в году. И каждый раз. Не только один раз в году. Первый раз. За вас. Димк, с днем рождения. Ура. Коня дульсе помоле. Cuando tenga mi casita, oh qué suerte tan bonita, oh qué suerte tan bonita que para mí tendrá que ser. Cuando apunte el verolín y yo viva con mi nena, no tendré ninguna pena, no tendré ninguna pena y seré siempre feliz. Tendré entonces. Pasaré sin un rencor. Tendré